Похвалы мне ваши досаждают. Не я один. Все также осуждают. А судьи кто? Ты от сумы и от тюрьмы не зарекайся. Случится, что изменится в судьбе. Хоть снисхождение проси, или просто кайся. В конце концов, посмотришь ты в глаза судье. Вы не поверите, но судей и прокуроров я попытаюсь нынче защитить. Конечно, среди них бывают воры. Нет полномочий у меня, чтоб их судить. Одно тревожит, ведь я точно это знаю. Они живые судьи, как и мы. Бывает, злость и ревность их терзает. Бывают, как и мы, они пьяны. В одном я МВД не понимаю, а он приказом полицейских известил. Коль за рулем судью поддатого поймают, то сделают вид, как будто он не пил. Поверьте, здесь не зависть меня гложет. Мол, нам лишение, а может и тюрьма, а он вести машину дальше может под действием хорошего вина. Но где же логика, ребята из Минюста? Приказ судью ваш вряд ли защитит, и будет больно, и ужасно грустно, коль в ДТП гуляка угодит. Ему судить, а он в больничной койке. И бог не дай летальный коль исход. Так что за логику, ребята, вам по двойке. Статистика, поверьте, нам не врет. Еще я не хочу, чтоб пьяный кто-то людей нормальных жизни загубил. На пешеходном переходе снес кого-то, на улице ребенка задавил. Кричу, как Чацкий, судьи, ведь не боги. Не лезь за руль, коль ты глаза залил. Водитель пьяный, он убийца на дороге, хоть торговал ты или кого судил. Но вряд ли докричусь и точно знаю. Махнет 0,5 судья и снова за рулем. Его нелепые приказы защищают. И ксива вездеход всегда при нем. Решение есть, чтоб овцы жили долго, а сытые, без ДТП и травм, поступим умно мы и даже с толком. Понравится идея точно вам. Машину видит полицейский, что виляет. Остановил, там пьяный прокурор. Такси он тут же быстро вызывает, не говорит ни слова про позор. Машину грузят, направляют следом, привозят, ставят, где укажет он, а тело накрывают теплым пледом, судейский, чтобы не тревожить сон. Про случай этот рапорт доскональный, приказом предлагаю запретить, чтоб казус не произошел скандальный, судье ведь завтра может вновь судить. Сей механизм, наверное, разумный, налогами людей прошу закрыть, ведь глупый ты, надменный или умный, нам всем, наверное, лучше просто жить. Решите, речи были все напрасны. Минюст, я вас прошу не разрешать, чтоб судьи ехать все могли на красный, имели право под стрелой стоять.